Автобусы с едой для тех, кто попал в трудную ситуацию, праздники и подарки для особенных детей. За последние 3-4 года социальных проектов в Казани стало в разы больше. Идеи самые разные. К примеру, проект фонда «День добрых дел». Это когда театры доступны для всех. Сурдопереводчик около сцены во время спектакля объясняет на языке жестов зрителям слабослышащим. Тифлокомментатор описывает через наушники слабовидящим зрителям то, что происходит на сцене. Занимаются реабилитацией детишек с ДЦП, ухаживают за пожилыми, помогают найти себя в жизни бывшим наркоманам и заключенным. В этом зале почти 500 благотворителей и представителей фондов со всей страны. В Казань они приехали за опытом. Это важная составляющая любой работы, потому что, во-первых, это новые какие-то варианты, новые направления, во-вторых, это новые знакомства, это новые связи, это общие совместные проекты. Тот двигатель, который помогает развиваться, поскольку здесь на подобных мероприятиях мы общаемся, встречаемся, мы вдохновляемся. Впервые в этом году форум «Добрая Казань» стал международным. В зале эксперты из Франции, Испании и Израиля. В последнее время в Париже все больше внимания уделяют благотворительным организациям, и все чаще мы смотрим в этом направлении на Казань. Уже сегодня во время презентации я отметила несколько замечательных идей, которые пригодились бы и у нас. О том, что такое «Добрая Казань», иностранцам рассказывает мэр столицы. Этот проект становится трендом благотворительности в России. Теперь с приставкой «добрый» больше сотни городов и поселков страны. Мы рады, что сегодня в ежедневном взаимодействии больше 70 некоммерческих благотворительных организаций и волонтерских объединений реализуют свои проекты при поддержке «Доброй Казани». Мы с вами отработали очень много практик, техник, технологий, которые связаны с реализацией в национальном проекте таких проектов, как спорт, норма жизни или общественное здоровье. И сегодня Республика Татарстан гордится результатами этих проектов. Как сделать мир чуточку добрее? Участники форума продолжат обсуждать еще завтра. В молодежном центре «Московский» пройдут мастер-классы от зарубежных спикеров. Сергей Хайдаров и Игорь Романов, ТНВ Казань. Смотрите все новости дня, программы и фильмы в наилучшем качестве на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.